Я здесь э, стою на сцене со своими коллегой из американского посольства, и с представителем э, газеты Украинская правда. Мы надеемся на ваше понимание и на ваше внимание, так как мы раздаем награды. Сейчас впервые посольство Соединенных Штатов Америки э, выдает награду за э, э, расследование в журналистике. символично и правильно, то, что сегодня мы даем эту награду и проводим этот конкурс вместе с газетой «Украинская правда». Потому что те из вас, кто знают историю газеты «Украинская правда», знают, что основателем ее был Георгий Гандадзе, которого убили несколько лет назад. И его убили, к сожалению, за со его попытки провести расследование и добиться правды. Поздравить всех вас, кто собрался здесь, но как минимум поздравить всех присутствующих, кто является журналистами. Вы все предоставляете первостепенно важную услугу. Вы помогаете удерживать и сохранять демократические страны демократичными и э, обеспечивать то, что население страны и гражданское общество страны может... Цель этой награды была оценить и поощрить работу молодых украинских журналистов. Авторитетное жюри оценивало все работы. Жюри состояло из представителей редакторов, журналистов, представителей политической сферы, бизнеса и так далее. И было выбрано пять лучших работ. Статьи победителей. газета «Украинская правда». А теперь имена победителей. Третий приз. И подарок в виде нового iPad 2 присуждается Олегу Василевскому. Олег предоставил отчеты, основанные на работе и на расследовании команды, работающей на телевизионном канале «Лив Цирк». Именно там и работал Олег ранее. Зик. Поздравляем! Второй миссий, а также пожар, камера. камера цены привел сечевого рассола присуждается Максиму Савчуку, репортеру ежедневной украинской газеты Украина молода. Его работа под названием Воробство в комнате в хостеле. организациями и с представителями правительства Соединенных Штатов Америки и в качестве также символического подарка он получает фотоальбом с разными городами Соединенных Штатов Америки, который он может сам в дальнейшем запомнить.